Около 8 утра в полицию поступило сообщение о том, что в переулке Обсерваторны три якобы заминирования. Выездом следственной оперативной группы установлено, что там человек угрожал взорвать гранаты. Туда выехало руководство полиции, руководитель главного управления организовал оперативный штаб, с которого регулировал все действия, которые происходили. Как оказалось, по проверенной информации, с ним велись переговоры, и в итоге переговоров около часа-полутора часа проводились переговоры. После переговоров этот человек сдался, и он доставлен в отделение полиции. Сейчас проводятся выясняющие обстоятельства и выясняются все обстоятельства произошедшего. Кто проводил переговоры? Переговоры проводило руководство полиции. Там присутствовал начальник розыска, заместитель начальника розыска, и все это регулировалось начальником Главного управления Национальной полиции. Лорд Кипанидзе Георгием. Скажите, пожалуйста, чего требовал человек? Человек просто угрожал, учитывая, что ситуация такая, данные по имеющейся информации оперативной нынешней. Этот человек ранее судимый, он подозревается в совершении преступления. Громкого и сотрудники полиции из Мариуполя проводили оперативные мероприятия по его задержанию. И то есть, когда они вошли в эту квартиру, которую он снимал, хотели его задерживать, то он угрожал двумя гранатами, держа в руках РГД-5. Вообще у него оказалось около пяти гранат. То есть, угрожая гранатами, чтобы его не задерживали, и как бы там велись переговоры на этот счет. После переговоров добровольно он выдал через окно пять гранат. Это было РГ-3, РГД-5 и две Ф-1. Есть информация информация, опять же, предварительная, что он участник боевых действий. Ну, по сути, да. Я находился в квартире, где снимал. И когда позвонили рано утром эту вот дверь, хозяйка просила, кто такие. И никто ничего не ответил. Были все в форме гражданской. Я ко мне подошла, спросила хозяйка квартиры, вот, э, у вас все в порядке? Вот? Не Ни милиция, никого, ничего? Я говорю, нет никого, все нормально. Это, вот. И я что-то случилось. Ну, вот какие-то люди подошли, вот, начали дверь стучать, звонить. Я говорю, в чем он? Он ну, в женской форме. Я подумал, что это из с... Донецкой области приехали, да, русские потому что когда я служил, то вот они там они прислали нам сообщения, присылали, это вот и угрожали. И когда хозяйка открыла дверь, я сходил в руки гранаты. И... об этом я не знал, что это сотрудники милиции. Они выскочили, дверь закрыли, это вот вызвали мили... милицию в форме нашей садесы. Вот. И были переговоры. Меня взяли. После я вышел, сдался, отдал гранаты, отдал все. True. Hmm. 那、嗯。嗯嗯嗯嗯嗯 Thank you.